Карлуша, а Карлуша песни поет. Ой, Карлуша, ой, такой у нас Карлуша. А сейчас мы Карлуше дадим интересную штуку. Вот такую шкорку, да. Ой, ой, а какая шкорка у Карлуши красивая. Ой, он так горд этой шкоркой. Карлуша, покажи шкорку. Покажи, мы тебе еще одну дадим. На. Ой, иди сюда, иди, Карл, иди сюда. Иди, я тебе шкорку дам, Карл. Что? На, бери. Ой, какая шкорка у Карлуши красивая. Вон он ее дербанит. Карлуша, иди сюда, еще одну дам, иди еще одну дам. Ой, какая шкорка, Карлуша, вот. Ой, какая шкорочка, ой, апельсиновая, ой. Да, вот какая шкорка у Карла. Да. Да, вот такая у Карла шкорка. Да. Ой, какая у сороки шкорка. О, положил в холодильник себе ее, положил. Мы сейчас еще одну дадим Карлуше. Карлуша, смотри, какая шкорка. Карл, иди сюда. Ой. Тю-тю, говорит. Карлуша, смотри, какая шкорка. Ой, Карл. Так, что? Так, вак. Карлуша, вак. А вот Карлуша пришел. Карлуша. Ой, какая шкорка. На, еще одну, на. Вак. У Карлуши еще одна шкорка. Вак. Карлуша. Вак. Карлуша. Ой, какой парень красивый, Карлуша у нас. Карлуша. Ой, красивый парень. С какой красивой шкоркой. Ну вот он ее спрятал себе в холодильник. Ой. Карл, ты ж ее придолби там хорошо, чтоб никто не нашел. Карлуша. На тебе еще. Вак. Еще шкорка, Карл. Иди сюда. Иди, я тебе шкорку дам. Иди. На. Вак. Карлуша. Ну, скажи что-нибудь, Карлуша. С этой шкоркой уже скажи много шкорок, уже не знаю, куда их девать, да? Карлушечка. Вот такой Карлуша. С такой шкоркой. Что ж он с ней делать будет? Карлуша, что ты будешь со шкоркой делать? Вот такая у нас красивая сорока живет. Молчит. Вон, пошел прятать, пошел. Карлуша. Вот это с этой шкоркой может играть весь день. Так, Карлуша, передаем всем привет. Все видели, что ты шкорку любишь. Сейчас мы покажем еще видео, как он любит пластмассовую, пластиковую, белую форму. Это с ума сойти. Да, Карл? Карлушечка. Вак. Карлушечка. Вак. Вот он пришел. Вак. Ай, а Карл вчера головой ударился в него, он прыгал по клетке так, что аж перья вылетели. Да, Карл? Да, сегодня гулять пойдешь, да. Вак. Надо его перекривлять. Вак, Карл. Вак. Карлуша. Вот он вышел, вот он. Тю. Вот он. Ой, какая шкорка у Карлуши красивая. Ебануться. Карлуша. Вак.
Квак, квак. О, это он выражает восхищение. Да? Ой, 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 хорошо. Квак, квак. Орлуша. О, никому не отдаст эту шкорку, да? Квак, квак, квак. Сегодня кроме вак-вак мы ничего не слышали. Вак, вак. Вот он, с угла вышел. Вот он, вак. Карл, Карл, Карл. О, вроде говорит, что-то начал. Карл, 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 Карл. Карлуша, иди сюда. Что? Говори. Карл. Говори. Говори. Карл. Карл. Карлуша хороший парень. Вот он хороший парень наш. Ага, и вак, вак. Этот хороший парень с такой скоростью прыгает по клетке. Вак. Что мы его даже отследить не можем. Да, Карл? Да, Вак. Вот сюда уже на второй этаж прыгнул. Карл. О, это он. Карл. Это он говорить начал. Карл. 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 Вак. Карл. Карл. Скажи, Карл. Давай поговорим. Давай поговорим. Карлуша. Как? Так любая сорока умеет, Карл. Как вот ты сейчас крякнул. Карл. Что? Карлушечка, скажи что-нибудь. Ну. Квак, квак. Квак это жабы так говорят. Квак, Карлуша. Ой, Карлуша. Карлушечка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вот так. Вот такой у нас Карлуша. Он никого к клетке своей не подпустит. Вак, Карлуша. Что? Карлушечка. Карл. Иди сюда поговорим. Иди поговорим. Давай о твоей сорочей жизни, Карл. А сегодня гулять пойдешь? Да, на свободу, беспределить пойдешь, воровать всякие вещи по дому, ходить пешком по полу, рыбок в аквариуме клевать. Да, у тебя развлечений много. Что? Вак, что? Что? Говори. Что такое? Говори. Квак-квак. Карл. Карлуша. Как? Что? Карл. О, Карл. Карлуша хороший парень. Карлуша. Что это за тюлюлюканье такие? Таких тюлюлюканье еще не было. Карл. Карлуша. Что? Так, всем привет передаем. У Карла сегодня настроение непонятное. Да, Карл? Да? Видите, да. Карл, что это такие тюлюлюканье, как у воробья мелкие? Карлуша. Все. Ого, как ты прокукарекал. Карл, это как сорока. Тра-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та. А? Квак. Квак. Карл. Что? Что ты хотел сказать? Говори. Квак. Ну, понятно. Квак, понятно. Квак. Карлуша хороший парень. Квакает. Ок. Карл. Карлуша. Квак. Квак.
Квак. Да. Карл. Квак. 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 Квак-квак. Квак. Так, ну, наквакал уже сегодня. Карл, если бы твои все кваканья сложить, можно было бы миллионером стать. Все, Карл всем привет передает. Он сегодня еще гулять будет, да? А мы покажем вам, как он пенопласт усует. Чуть попозже, да, Карл? Да.